карась. А, какой карась. Кайфово. Надо будет график душ составлять. Как же вызов, преодоление. Точка сохранения.
Оттягивай сверху эту цепь, чтобы натяжение было сверху, а не снизу. Привет. Что там? Тупик. Интересно. Могло быть интересно. Казалось так.
А разговор Ну, дальше будет. Я бы сказал, что идешь по скалам, идет. опа, ездит. Погоди. Тут Супер 8 началось. Я съеду. Ох, а там водопад дальше. Кайф. Сам?
Нет, там чисто теоретически, наверное, по полю можно было пройти на желтый маршрут. Хотя спуск, Вот и я так думала. там спуск, хотя еще должен был быть. Ну, все равно высота никуда не девается, но не этот. Но зато кайф же. Просто сейчас иду как человек с этим пространственным кретинизмом, я не на карту не смотрю, когда все идут, туда и я. Хотя обычно наоборот. Зато вид красивый. Ну, тут прям интересно. А у нас есть люди тут, которые высоты боятся? Я? Ты? Ну как, сейчас нет. Вообще бывает. Ну, такие прям же сильно боятся. Если ты тут ходишь там по мостам и там кто-то, это никто не боится. Ну вот на тех выходных, говорю, на скалу поднимались метров, она там относительно метра 150. Сверху мне неуютно было. На камешках без ограждений. Такое. Здесь-то как бы безопасно вроде выглядит. Несмотря на то, что шатается даже. У нас тоже был один раз такой спуск, тяжелый-тяжелый был. Ну, то есть вниз и большой градус. Я еле спускаюсь. И чел моего роста спускается вообще супер быстро. Я такой спрашиваю: слушай, а сколько ты весишь? Он такой: ну, килограмм 60. Теперь туда понятно, ну, типа, я почти 90. Вот, а ему там же 1,5 раза легче. Ну, а человек без полной физики вообще без физической подготовки.